старинные монеты, изящные статуэтки, изысканная мебель или ценные картины. Антикварные предметы всегда находили своего почитателя и покупателя. Такие вещи каждый воспринимает и оценивает по-своему. Для кого-то это просто предметы из прошлого, для другого – драгоценные раритеты, а для третьего – выгодное вложение свободных средств. Европейские русские монархии не предполагали, что такое их прелестное светское приключение, как коллекционирование предметов, которые мы называем сейчас предметами старины, становится в наши дни предметом великолепной роскоши и интересным поводом для собирательства, потому что, зайдя в любой антикварный салон, мы видим своего рода музей. Музей, который, может быть, не всегда окажется в вашей квартире, но оставит след вашей памяти, потому что вы приобщитесь к эпохе прошлого. Не все знают, что антиквариатом могут считаться не все старинные вещи, а только те, что определяет государство. Это, например, картины, иконы и церковная утварь, книги, редкие рукописи, предметы мебели и посуды, которые были изготовлены не менее 50 лет назад. Специалисты, знающие толк в этой области, добавили бы к этим критериям уникальность и несомненность художественной ценности. В числе посетителей антикварного магазина могут быть самые разные люди, коллекционеры, туристы, бизнесмены, да и, в общем-то, любой из нас в поисках оригинальной вещицы для себя или кому-то в подарок. Кроме того, здесь нередко можно встретить людей неравнодушных к истории, для которых антикварная лавка ⁇ это своеобразный музей, где можно не только посмотреть, но и потрогать, попробовать в действии и даже приобрести предмет из совсем иной исторической эпохи. Антикварные предметы интерьера со своей историей создают эффект своеобразного путешествия во времени. А главное, приобретение антиквариата – это настоящее инвестирование в будущее. Ведь такие вещи со временем не стареют, а только приобретают свою значимость и ценность. А потому не стоит считать поход в антикварный салон уделом лишь посвященных. В конце концов, история, сохранившаяся в предметах, принадлежит каждому из нас. Салон «Ренессанс» – один из самых авторитетных салонов по продаже антиквариата и предметов старины. Мы продаем не вещи, а время. Баумана 44.